не та, что целует меня по утрам, не та, что полжизни меня проклинает, не та, что жалеет меня, как сестра. Никто из троих меня толком не знает. Поступки мои то гнусны, то смешны, достойны ухмылки брони площадной, но та, что приходит в рассветные сны, прекрасней всего и всего беспощадней. В спокойном презрении чувственный рот слегка изогнется, как книги страница. И тут я пойму, да чего же я урод, когда заставляю ее мне присниться. Но сделать с собой ничего не смогу, как часто бессилие рождает признание. И если в сознании нередко я лгу, то как же могу я солгать в подсознании? Что ж, видимо, так и до конца моих дней мне участь достанется очень простая. Любовные строки твердить ей во сне, молчать наяву, угольки слов глотая. Ну, у нас вообще-то весна, весна пора любви. Давайте еще одно стихотворение про любовь. Напрасны все слова, как сказано поэтом, и времени оскал, как злая западня. Нет разницы ни в чем меж тем и этим светом. Нет, все же есть в одном. Ей хочется меня. Ей хочется меня, и в этом правда жизни. Отныне без нее мне не прожить и дня. Что дом, дела, друзья, что преданность отчизне? Напрасны все слова. Ей хочется меня. Наверное, потому в подлунном мире этом страдаю, но живу, свой странный век кляня, пока она в окне желанным силуэтом ждет, когда я приду. Ей хочется меня. И еще одна такая странная вещь. Когда он ощутил, сколь жить ему осталось, то понял всю щемящую усталость и тихо молвил на исходе дня: «Скажи, скажи, любила ль ты меня? Иль сладкий призрак славы и удачи тебя привлек и словно озадачил, как странный запах резвого коня? Скажи, скажи, любила ли ты меня? Чего хотелось более? Забвенья? Иль сладкого и нежного мгновения, когда обнимешь нежно броня? Скажи, скажи, любила ли ты меня? Не я судья и прочие не суди, но если разбираться здесь по сути, останется меж пепла и огня. Скажи, скажи, любила ли ты меня? Но в прах истлел тот лист из синя-белый, где начертал поэт больной и бедный, беспомощно, безносую гоня. Скажи, скажи, любила ли ты меня?» Спасибо.